Для того, чтобы перерегистрироваться или просто зарегистрироваться, потому что до 20 или 25 числа это действительно нереально сделать. Мне кажется, що что как минимум еще на месяц два хотя бы треба продлить самый термин перерегистрации или регистрации. С 9.30 примерно 20 человек принято. За 2,5 часа. Большой объем работы, если регистраторы просто ну, не успевают ну, принимать нормально, чтобы не образовывались в очереди. То есть просто необходимо добавить реєстратор, применять работу, упрощать процедуру. Потому что очень много работы они просто не справляются. У многих людей форма 6. Это подтверждение данных по Юросоку. Это один листочек, где наименование фирмы и печать руководителя. И вот из этого одного листочка мы сидим уже. В консультации, которая тут работает, я кажу, что можно отправить документы в почту. Но это должен быть нотариально засвеченный битвы. Даже если бы я была заплатить за это, отправить в почту, это нереально, как я тут на выступлении. Записывались в 6 утра. Потом, значит, списки куда-то исчезли и появились новые. Добрый день. Добрый день. Тебя говорят, да. в 317 кабинет. До 3 да? она сказала все. И завтра последний день, потому что в пятницу нет. Ну, весело. Скажите, будь ласка, а чему такие черги?